На улице настолько классно, что хочется постоянно снимать. Даже мой голос кажется какой-то громкий. Настолько тихо. Такое место, где всегда очень много людей. Вот горка, Азийская пещера. Там дальше. Это горка, где люди катаются на санках. Где всегда очень много людей. Сейчас вообще никого нет. Тишина полнейшая. Вот. Там тоже еще одна горка есть. Там мы катаемся. Наши санки.